Привет, Рустам. Прошел первый день мастерской молодежного предпринимательства. Скажи, пожалуйста, что полезного для себя ты извлек? Здравствуй, Сергей. Было приятно познакомиться с новыми людьми, с успешными людьми. В первую очередь я для себя приобрел уверение в себе, научился, как строить бизнес, как готовить бизнес, с какими людьми нужно работать. Ну и в дальнейших планах я буду учить так же, как и вы учите людей, поднимать людей с колен, стремиться к лучшему, быть в надежде, быть готовым ко всему, быть лидером как первым. Ну, на самом деле я не планировала заниматься собственным бизнесом, я работаю в крупной торговой сети HR-менеджером, и для себя я ставила основную цель — это посмотреть на молодежь, чем она интересуется, какие мотивирующие факторы у нее есть на сегодняшний день. И для меня было приятной неожиданностью, что я очень много подчеркнула для себя, то есть я узнала про позиции, там, не знаю, жертв, наблюдателей, и понимаю, что мне тоже во многом нужно работать над собой. Привет, Сергей. Мне очень понравилось находиться в этой атмосфере, в атмосфере молодых, энергичных, целеустремленных предпринимателей. Действительно, вот здесь ты получаешь ту заряд, ту энергию, которую в своем окружении, допустим, я не получаю, потому что у меня сейчас немного окружение другое, но оно потихоньку меняется, и я знаю, что если окружение будет такое, я обязательно добьюсь того, чего я хочу на самом деле в жизни. Спасибо большое за приглашение. Не знаю, как это так получилось, видимо, Вселенная все видит. На самом деле, абсолютно незнакомые мне люди, там, неделю-две назад предложили мне побывать здесь. Вот я оказался здесь и абсолютно не жалею. Ну, вообще мне понравилась вся мастерская, как бы это было безумно круто. Это было очень интересно, спасибо вам за это огромное. Я собираюсь в дальнейшем начать свой бизнес, и мне была интересна структура построения бизнеса. И сегодня я это услышала. Да, действительно понравились темы. У тебя была хорошая тема, то есть тема про бренд в интернете. То есть действительно я понял, какие у меня ошибки, может, что-то не так на моей страничке ВКонтакте. То есть я знаю, что изменить, что добавить, что исправить. Также понравилась тема бренда у Рашида, тоже он качественно так все хорошо рассказал, все понятно. Ну и, конечно же, тема Вани. Да, вот. Ну, еще, конечно, понравились деловые игры. Это просто, я не знаю, считаю, супер штука, скажем, с тем же шариком, с той же идеей, которую надо продвинуть. Вот. После этих игр действительно получилось такое состояние, то, что все пришедшие, они стали единым целым. То есть до этого не было этого состояния, а тут мы как-то, не знаю, посмеялись, все вместе стали действительно единым целым. То есть уже не было такой закомплексованности или чего-то. То есть я уже чувствовал то, что я могу спокойно подойти к любому человеку и спросить его. То есть, ну не, на самом деле мастерская вообще супер, просто каждый должен сюда сходить. Я вообще в восторге, просто все замечательно. И многие люди для меня раскрылись по-другому. Все супер. Привет. Ну, что я хочу сказать, мастерская была очень классная, было очень много интересных тем, которые затронули. Какие-то мне уже были известны, какие-то нет. Но даже иногда второй раз слушать информацию бывает очень полезно, потому что воспринимаешь, во-первых, ее более глубже, а во-вторых, иногда просто придает какой-то дополнительный пинок. Вот. Очень понравились темы, особенно вот Иван рассказал тему про то, как рождался спрос с течением времени, как это было показано в разрезе поколений бэби-бум, поколение X, поколение Y. Это настолько раскрывает глаза на то, как вообще формируется бизнес, как он развивается и как оказаться впереди. Ну, я никак не ожидал от мастерской, что это будет такой просто взрыв эмоций, да. Когда я пришел, я смотрю, люди все незнакомые, такие все серьезные бизнесмены. Но вот, как сказал Ваня, прошло буквально 30 минут, люди скинули все эти свои маски, и вот эти эмоции, просто смех, вот это вот желание развиваться, чувствуется, люди стали просто вот с одной энергетикой. Что конкретно мне сегодня понравилось, что конкретно я для себя полезно усвоил, это колесо. Как раз ты эту тему рассказывал, да? Колесо развития, то есть я понял, что человек, за которым идут, он должен развиваться во всех направлениях. То есть это не должен быть человек, который разбирается только в финансах и там в семье у него все в порядке. Человек должен быть и духовно, и там соотношение с друзьями у него в порядке должно быть, окружение должно быть, у него все должно быть в порядке и гармонично развито. Вот.
Вот это основное, что мне очень понравилось. Ну и тема Ивана. Это, конечно, тоже просто меняет все сознание нереально. Просто понимаешь, как нужно подбирать идею для бизнеса. И ну вот, если посмотришь на старые вещи, их много взять.